Ребят, всем привет! В общем, сегодня я решил видеоролик снять опять по своей машине Toyota Corolla Fielder. Значит, проблема у меня такая возникла, что у меня, значит, когда нажимаем тормоза или едем по гравийке, у меня очень сильный грохот идет передних колес. Залез я сюда, в общем, в машину, переднюю подвеску, и обнаружил, что у меня вот эти вот суппорта в пальцах вот здесь вот идет вот такой вот стук. Получается выработка уже вот здесь вот внутри канавки вот этой, куда, ну, канавки вот это посадочное место, куда встает направляющая ступорка. Сейчас я хочу попробовать, в интернете подсмотрел, как это можно сделать. Сейчас я вам покажу, как я это сделаю, и надеюсь, что это поможет мне и, может быть, и поможет потом в дальнейшем вам, если вы тоже так сделаете. В общем, цель такова, как устранить стук ступорта вот этого, чтобы не было вот этого стучания. И чтобы пальцы эти не брякали в этом скоба вот это вот называемая, да. В общем, короче, хочу попробовать устранить этот стук, чтобы не было вот этого гремения. В общем, сейчас я это все сниму, покажу, что я сделаю, как сделаю. И надеюсь, что этот видеоролик будет вам полезный. Поехали разбирать это все. Ребят, в общем, смотрите, снял я эту скобу, чтобы здесь не мучиться, там как-то подгонять это что-то, да. Полностью снял скобу, откинул, значит, ступор, снял колодки и выкрутил два болта здесь, и эту скобу снял. Теперь с этой скобой можно уже спокойно работать на верстаке. Значит, тут идут пыльнички такие, и вот сам вот этот палец направляющий. Проблема в чем? Вот смотрите, видите, вот она получается, он здесь болтается, у него тут очень большой ход, он прямо стучит. И когда едешь, получается, что вот этот ступор, который сжимает колодки, он начинает вот так вот дребезжать, как металл об металл. Вот этот чуть-чуть поменьше, этот прямо вообще сильно хлябает. Что я сейчас делаю? Значит, сейчас сначала это все помою здесь, вычищу всю старую смазку, которая здесь есть. А потом покажу вам, что будет дальше делать. Так что поехали все это чистить, прибирать, чтобы там все было чисто, красиво. Ребят, в общем, смотрите, что я сделал. Значит, этот палец, который ходит, направляющая, я аккуратненько болгарочкой сделал ровную канавочку вот такую. И на нее одел колечко. С выступанием тут, ну, может быть, 0,5 мм выступания резиночки у меня с этого, с канавочки. И все. И получается, вот если мы до канавки, до резинки ставим, видите, какая идет вибрация. А если я сюда ставлю полностью, все, уже нет такого. Плюс еще этот пыльник будет стоять. Плюс смазка, и он вообще будет, скажем так, стоять там плотно, не будет этого хождения. Сейчас он маленько потуже ходит туда-обратно, потому что он практически на сухую. Это вот как бы я вам показываю, как вот это вот уйдет этот стук. Дай бог, что это хорошо все поможет. Это я увидел в интернете сам тоже. Ну, я думаю, что поможет. Потом в процессе, если там что-то будет плохо, я обязательно видеоролик сниму и скажу, что так не делайте или еще как-то либо. Это вот такой вот результат. Также второй палец делаем. Значит, резинки. Сразу хочу сказать, смотрите, сколько у меня резинок. Я тут всякие разные резинки собирал, смотрел, какие в гараже были. В итоге ничего не подобрал. Все большое, ничего не подходит. Резинку вот нашел, в магазине подобрал, съездил. 9 миллиметров. Вот если конкретно на такую машину Toyota Corolla Fielder, да, передний ступор, если вы, например, соберетесь это делать, чтобы вам не разбирать, не ехать со всеми это приспособой, как я это делал, да, и покупать. Просто берете, вот, приезжайте в магазин, по наружно 9 миллиметров, внутреннее вам не важно, потому что вы можете протачивать, как бы, ну, болгарочкой, чтобы там было, ну сильно толстое кольцо тоже не надо, ну, сколько оно толщиной, не знаю, ну, миллиметра 2,5, наверное, может, 1,5, не знаю, не померишь, что это так. И этот, ну, в общем, такая вот система получается. Вот такое колечко 9 миллиметров по наружному диаметру. Она как раз вот сюда хорошо входит.
Это первое, что я хочу вам сказать, да, какое колечко надо купить. Второе, лайфхак, как проточить это ровненько, чтобы болгарка вот так вот равномерно по периметру проточить. Это очень, в разных условиях проблематично, да, болгарка ровно отрезать трубу какую-то, это проблема, надо рисовать там. А тут именно по периметру вот так вот аккуратненько сделать. В гараже без токарного станка, не очень просто. Поэтому я вам скажу, как это сделать. В общем, смотрите, как я делаю. Я взял шуруповерт. Делаю я это примерно посередине. Не на краю, не здесь, не на краю, а посередине. И середина получается как раз в шуруповерте до конца вот так вот вставил. Видите, вот эта резиночка видно. Вот вставил в шуруповерт. Вот она резиночка по краю у меня. Затянул его, зажимаю тиски, чтобы он зафиксирован был. Вот так нажимаю, она вращается. После этого я беру болгарочку, включаю шуруповерт и в это же время веду болгарочкой. Получается, что я придавил болгарку, у меня по периметру равномерно она фасточку сняла. И вот таким образом она получается, во-первых, ровненько, во-вторых, она получается в глубину по периметру идет одинаково. Колечко сидит там очень равномерно, аккуратненько. Поэтому я думаю, что в каждом гараже, если кто-то за это возьмется, есть болгарка, шуруповерт. Поэтому, здесь тоже смотрите, чтобы он там был не сильно толстый, там миллиметр толщиной, если что. И после этого еще обычный надфиль можно наждачкой. Вот у меня есть цепь точить на бензопилу, да. Я прошелся, фасточки снял для того, чтобы колечко не резало, потому что когда запилился болгарка, там получается кромки острые, и они, колечко просто порвать могут, когда я буду туда устанавливать. Фасточку аккуратненько напильником по периметру снял, и все. Вот этот палец готов к установке. Осталось только, ребят, тоже покупайте смазку специальную для супер, хотя бы такую берите, либо там другую какую-то, но специально для вот этих вещей покупайте, не пихайте туда всякую смазку, какую вам можно, нельзя. Старайтесь смазку такую, какую положено по регламенту пихать туда. Поэтому, в общем, вот такой результат. Сейчас я это все соберу, обратно установлю туда и попробуем, как она будет стучать, не будет стучать, как я в начале видео показывал вам, то, что она стучит. Там мы уже посмотрим, когда она будет собрана. Как я все это собирать буду, я думаю, не стоит показывать. Все это элементарно понятно. Самое главное, вот что хотел вам показать, как можно устранить стук суппорта в этой, как она называется, забыл, ладно, не так важно. В общем, как устранить стук здесь, чтобы не было такого дребезжания. В общем, сейчас соберем все обратно, и я вам покажу, есть стук, нет стук. И потом, естественно, после того, как я поезжу, я думаю, что это все будет хорошо. Поэтому, ребят, погнали дальше собирать все обратно. Ребят, в общем, собрал обратно суппорт, поставил все здесь. На первый взгляд меня это вообще все устраивает, очень здорово. Смотрите, вообще нету никаких нету люфтов, туков. Вообще здорово. Еще самое интересное, на здесь тоже все так плотненько встало. Получается, у нее нету вот этого хождения в плане того, что вправо-влево, вбок, вперед-назад, потому что сейчас там стоит резиночка, и это все очень плотно стоит. Кто-то скажет, что, например, это все ерунда, там смазка ничего ходить не будет, пальцы будет плохо ходить. Я посадил на смазку, честно скажу, вообще со смазкой эти пальцы прямо аж выпрыгивают сами оттуда. Потому что смазка перед кольцом, после кольца, они настолько там вакуум создают, что просто здорово, честно вам скажу. Как покажет практика, это уже время другое будет, но тем не менее, вот сейчас ничего нет, никаких стуков. Просто добавили 2 колечка. Одно колечко стоит 40 рублей. И все, ребята, вот 80 рублей я потратил на то, чтобы избавиться от этого стука. Дай бог, чтобы это все работало хорошо. Всем, кому понравился этот видеоролик,
Кто так делал, ставьте лайки, пишите свои комментарии, подписывайтесь на наш канал «Полезные вещи». Я думаю, что мы еще постараемся вам очень много сделать полезных видеороликов, поэтому подписывайтесь на канал «Полезные вещи», ставьте лайки, пишите свои комментарии. Всем спасибо, пока-пока.